На заработках в Японии я 11 лет прожила с мужчиной как с родным мужем. Однажды он молча исчез. Спустя 3 года я вернулась домой и повела маму в больницу. Подойдя к аптеке, открывшаяся правда заставила меня содрогнуться. Здравствуйте, дорогие. Тут вся семья в одном капкане, и выбраться сможет не каждый. Лайк и подписка, и начинаем. Спустя 1,5 месяца после похорон отца Анжела разложила на кухонной клеенке все, что осталось от 2 лет лечения. Банковские квитанции, долговые расписки, а поверх всего счета за поминки. Вышло 780 тысяч. «Прорвемся», — сказала она, собирая бумаги. «Года за 2 раскидаю. Ты мне зубы не заговаривай. Я в этом доме каждую пустую банку наизусть выучила». «Мам, ну начинается. Мать не гость», — отрезала Галина Никифоровна. «Это перед чужими бодрое лицо строят. А дома живут по правде. Потолок в 2 местах темнел от потеков. У матери с ноября отекали ноги, и по вечерам она грела колени бутылкой с кипятком. Ранней весной, когда с подоконника еще не убрали отцовские склянки, на пороге появился Аркадий Прохорович Ланцов. Дальний свойственник в глаженной рубашке разложил на столе глянцевые снимки со светлыми палатами, чистыми коридорами и морем за стеклом. Частный пансионат, уход за стариками. Договор на 3 года, говорил гость. 130, а то и все 150 на наши деньги. 90 спокойно отправляете матери, на остальное живете. Вас, Анжела Викторовна, там с руками оторвут. Крепкая, двужильная, без капризов. Сколько это стоит? Ланцов довольно прищурился. Вопрос был правильный. Весь пакет 620. Языковые занятия, документы, виза с перелетом и койка в общежитии. «У нас долгов выше крыши», — подала голос мать от плиты. «А ты новую кабалу сватаешь». «Мам, а чем здесь перекрываться?» Арифметика выходила безжалостная. 1 400 000. Ночью мать лежала лицом к стене. «Не смей закапывать молодость в мои болячки. Я не закапываю. Беру у самой себя пару лет взаймы. Потом верну с наваром». Через неделю сотрудница конторы читала договор вслух, глотая окончания. Анжела дважды просила остановиться и объяснить про удержание. «Типовая форма», не поднимая глаз, отвечала та, «у всех так». На выходе Галина Никифоровна вцепилась дочери в локоть. «Уверена? Нет. Но надо». 4 месяца она через день моталась на курсы в райцентр, где учили кланяться, считать и повторять дежурные фразы сиделки. Мать садилась рядом и повторяла за дочерью чужие слова, путая утреннее приветствие с вечерним. «Мам, ты почтальону желаешь доброй ночи. В 10 утра. А он понимает, что ли?» Кивает, радуется и квитанции протягивает. В конце октября мать поднялась затемно, собрала дочери еды в дорогу и незаметно сунула на дно сумки скрутку купюр за проданное обручальное кольцо. У стоек регистрации она наконец схватила дочь за руку и заговорила быстро, боясь не успеть. «Бедность не порок, спину держи прямо. Давят, не молчи. Спрашивай, пока не объяснят. Голос в чужом доме не повышай, только злее сделаешь. И запомни, слово, сказанное в больное место, помнится всю жизнь». Плакать при дочери она не стала. Приложила платок к глазам, только когда та ушла за стекло. Городок под Саппоро встретил сырым ветром. В общежитии фирмы жили вчетвером в комнате. В первый вечер Анжела развернула материнскую фольгу, добавила риса из магазина напротив, и дом стал так близко, что заломило горло. Старшая, Юкика Мори, тараторила так, что из 5 слов доходило одно, и работать приходилось по образцу, поглядывая на напарницу Ингу Тюленеву. В выходной Анжела позвонила матери и соврала, что тепло и нетрудно. В декабре они с Ингой перекладывали грузного лежачего. Колеса каталки никто не застопорил. Она поехала. Анжела успела перехватить человека и подвернула правую кисть под чужим весом. Запястье раздулось на глазах. «В травмпункт едем». Возмутилась Инга. Ланцов брезгливо оглядел отек. «Начнутся проверки, комиссия, с меня спросят». Поскользнулась в душевой на мокрой плитке. Такая версия. Не нравится? Собирай чемодан. На твое место 10 желающих. Инга открыла рот, но Анжела перехватила ее за локоть. Внутри стучала арифметика про 1 400 000 и материнские аптечные чеки. В воскресенье земляки собрались в общей комнате на суп и чай. Анжела спустилась нехотя, замотав кисть платком.
Платок сполз, когда она потянулась за кружкой. Мужчина, расставлявший тарелки, отставил половник. Что с рукой? Упала в душевой. От мокрой плитки синяк до локтя не расходится. Он сказал это спокойно, без нажима. «Егор, Мещерин, мы виделись на инструктаже по документам. Не лезьте. На мне долг и мамино лекарство. Начну качать права, вышвырнут, и мы обе по миру пойдем. Держаться за работу не стыдно. Стыдно быть такой удобной, что об тебя ноги вытирают». Он помолчал и сбавил тон. «Связки срастутся криво, рука работать не будет. Кто тогда за лекарство заплатит? Крыть было нечем». Мещерин потребовал название фирмы и фамилию куратора. Инга, не слушая возражений, принесла бумаги. Егор набрал номер принимающей стороны и кончил тем, что версию про душевую назвал сокрытием производственной травмы. «Положи трубку», Анжела повисла у него на рукаве. «Записанный факт тебя потом и спасет. Через год рука откажет, а в бумагах ничего, и спрашивать будет не с кого». Меньше чем через час приехал представитель с переводчиком. Утром врач отправил ее на ультразвук и записал надрыв связок. 2 недели без нагрузки, случай оформлен как рабочий. Ланцов получил выговор и посмотрел на Егора тяжелым взглядом. Работник с кухни говорил на чужом языке, не хуже юриста, и Анжела списала это на въедливый склад ума. Вечером под дверью ее комнаты стоял пластиковый контейнер с горячим ужином. Со столовой сам готовил. Вкус почти совпал с материнским, и это пробило сильнее всего вчерашнего шума. Месяц ее держали на легкой работе. По воскресеньям они ездили в магазин для своих. Анжела положила в корзину чай с имбирем, у него вечно мерзли пальцы. У кассы он вернул ей деньги до последней монеты. Каждого приезжего кто-то дома ждет, не разбрасывайся. Однажды у него слетела цепь на велосипеде. Анжела возилась с грязным металлом одной левой, пока Егор держал над ней хлипкий зонт. Тарелка супа за ремонт. В расчете. По такому курсу я у тебя на кухне до пенсии кормиться буду. Вот к пенсии и подобьем баланс. Весной Мещерин снял комнату при доме хозяйки той кухни, где работал. Матрас упирался в ножки стола, а в душевой было не развернуться. Анжела перебралась к нему. В первый же вечер он расписал все пополам. Готовка шла в зачет посуды и полов, а переводы домой каждый платил из своего, чтобы ни одна душа не сказала, что ты живешь за мой счет. Кому какое дело, желающие всегда найдутся. Через неделю на двери появилась записка от соседей со стрелками и рисунками. Мешок вынесен не в тот день и не в том виде. Егор полчаса объяснял систему, где у каждого мешка свой день. «Я 80-килограммовых дедов одна поднимаю и не крякну», вздохнула она, разглядывая соседские каракули. «А ведру проиграла. Втянешься. Дома мусор лежит и молчит. А тут разговаривает и к двери приходит». О материнских коленях Анжела обмолвилась мельком. А через месяц Галина Никифоровна оборвала телефон, выясняя, с какой стати незнакомый мужчина шлет ей пуховые наколенники и грелку. Он голоса моего не слышал. «Мам, я ему просто сказала, что ты зимой мерзнешь. Просто сказала. А посылка пришла на 2 кило. Ты его хоть кормишь». Ближе к зиме в общежитие заехал Артем Ковров, разгрузчик на складе из соседнего района. Дома у него остались жена и 2 малышей. Анжела случайно услышала в коридоре его разговор с матерью. Посредники требовали 240 тысяч за продление, а мать звали в контору подписывать поручительство. «Они же не его давят», — сказала Анжела вечером. «Они деревенскую пенсионерку в оборот берут. Та со страху что угодно подпишет». Егор заставил контору разбить сумму по бумагам, и поручительство с матери не взяли. Следующей зимой Коврову раздробила левую кисть опускающимся бортом машины. В приемном покое Ланцов уже держал наготове бумагу, а за плечом топтался его провожатый Слава Дудкин. По бумаге выходило, что работник полез под борт сам, а принимающая сторона по доброте оплатит перевязку. Егор перехватил лист, прочитал вслух при всех и снял на телефон. «Не подписывай ничего. Тебе работа нужна или обратный билет?» Вкратчиво спросил Ланцов. «У тебя семья». Инга снимала из-за его плеча, не прячась. Егор говорил без крика и ровно. «Поднимаем табели и журналы дежурств. Записываем всех, кто был на площадке. Без полного перевода ручку в руки не брать». Он выдавал это готовым порядком, и гордость в Анжеле мешалась с холодком. «Откуда ты все это знаешь?»
— спросила она на обратном пути. Насмотрелся на тех, кто остался без штанов из-за одной подписи, на кого именно. Он долго смотрел в окно и глухо пообещал рассказать когда-нибудь. Позже Егор выбил 2 выходных и вывез ее в Сапоро. В деловом квартале Анжела задрала голову на серо-серебристое здание и увидела на табличке ту самую контору, через которую ее отправляли. Мещерин застыл, сжав челюсти. «Уходим. Знакомое место. Нет», — выпалил он слишком быстро. Ночью в гостинице он заметался, бормоча, чтобы отец ничего не отдавал, и проснулся, глотая воздух. Анжела подала воды, села напротив и спросила прямо. «Эту контору собирал мой отец», — сказал Егор. «Головной офис во Владивостоке, филиал здесь. Людей возят по одному коридору. Вторым учредителем сидит его товарищ Луконин. Отец вскрыл черную кассу. С работников и с их семей брали неучтенные доплаты, а увечья оформляли как бытовые, и он решил это прекратить. Через месяц его машина ушла в кювет. По бумагам уснул за рулем. А по правде я здесь и собираю доказательства у тех, кого эта фирма отправила». Анжела вжалась в кресло. Ее собственный долг рос из того же болота. «Только не делай из меня постороннюю в собственной комнате. Расскажу все. Когда буду уверен, что тебя не заденет». В тот день, когда рука после долгой разработки наконец сжалась в кулак, Мещерин молча придвинул к ней бархатную коробочку. Внутри лежали 2 тонких серебряных кольца, и на внутренней стороне было выбито не имя, а сегодняшнее число. «Это не про ЗАГС», — сказал он, глядя мимо. «Это про то, что ты снова можешь держать». Вечером она осторожно завела разговор про роспись. Без гостей и платья, просто чтобы, когда мать спросит, кто они друг другу, отвечать не запинаясь. «Обязательно», — согласился Егор, — «только позже». По общежитию разошлось, что они живут вместе. Одни радовались, другие гадали, кто на кого потом кредиты повесит. За ужином Анжела не выдержала. «Ты боишься?» «Боюсь». «Чего?» Он отвернулся к окну, за которым шел снег. «Есть люди, которые не трудностей боятся, а того, что утянут за собой в грязь тех, кого любят». Анжела стояла посреди тесной комнаты и понимала, что уперлась в дверь, ключ от которой лежит в кармане у самого близкого человека. Скандалить она не умела и просто перестала спрашивать. Молчание тянулось почти год и оборвалось глубокой ночью от 3 коротких ударов в дверь. На пороге переминался промокший Ковров, с козырька его кепки на линолеум стекала вода. «Случилось чего? Заходи, чайник поставлю». «Не до чаепитий, Анжела Викторовна. Зовите Егора Даниловича». Из рюкзака он 2 руками вытащил разбухшую от сырости конторскую книгу и опустил на стол. Ланцов ее в столе держит, а ключ в куртке. Я ту куртку час караулил. Егор листал страницу за страницей. Фамилии столбиком, суммы и даты, пометки, с кого и через кого получено. На одном развороте он остановился и молча повернул книгу к ней. «Твоя фамилия. Против каждого перевода свой процент, а рядом доплаты за продление документов. Вот почему долг у тебя не тает и почему бумаги вам подписывают только через них. Фотографируем все до строчки, копии прячем отдельно. Какой прок от этой макулатуры, Данилыч? Завтра же новый блокнот купит. Купит. А старый уже не спрячет. В городе работает юрист Ватанабе, знакомый отца. Ему и переправим». Ковров спрятал искалеченную кисть в карман. Надоело терпеть. Пальцы уже не выпрямить, а совесть пока работает. «У меня встречное предложение». Анжела подвинула гостю горячую кружку. «Поодиночке больше не шастаем. Касается обоих. И нечего таращиться, кто-то же должен включать голову». Грозбух ушел к японцу, и началась затяжная скрытая война, о которой она не услышит ни звука долгие годы. Сустав воспалился во 2-й раз, и пришлось перейти на щадящий график. На 4-й год скопленные деньги пустили в дело и сняли у прежней хозяйки крошечное помещение под доставку обедов. Меню на 6 пунктов. Мещерин черкал ручкой на чеке. Жареная камбала, перловка с грибами, овощное рагу, рыбные котлеты, салат из морской капусты. И кисель. Кисель-то кому сдался? Выброшенные деньги. Кисель брали все подряд, даже сытые. Вывеску Мещерин сколотил и выжег лично. Подпись «Добавь». Страна должна знать своих героев. Имя тут ни при чем. Людей цепляет слово «домашнее». Прочитал и мысленно вернулся в родные края. Под 7-й их общий Новый год
Общежитская кухня утопала в муке. Анжела воевала с варениками, но они упорно расползались в кипятке. «Твоя флотилия опять идет ко дну», — заметил Мещерин, ловко защипывая свои. «У меня зато старики в палатах сытые и улыбаются, а у тебя одни сковородки радуются. Моя посуда хотя бы на пересол не ворчит». Инга пристроила телефон на подоконнике для видеозвонка, и Галина Никифоровна вглядывалась в мутный экран, больше полагаясь на слух. «У нас тут от плиты жара, Галина Никифоровна. Ваша дочь полдня с тестом воевала. Ох, беда огорчения. Ты ее хоть покорми теперь». Мать выдержала паузу. «А если серьезно, сынок, пора вам возвращаться. Соберем своих, посидим по-семейному. Не в деньгах счастья, лишь бы жили душа в душу». Мещерин отвел взгляд. «Сделаем, Галина Никифоровна». Мать сдвинула платок, и в динамике раздался торопливый шмыгающий звук. «Родные края, не забыл еще?» Анжела заблокировала погасший экран. «Такое не забывается. Просто картинка стерлась. Дом — это не картинка в голове. Это место, где тебя ждут». К 11-й весне знакомые начали наседать на Галину Никифоровну с вопросами о свадьбе. Говорю, дату ищем. Который год ищем, в календаре свободные числа заканчиваются. Мать вздохнула. Мужику-то что? А бабе без штампа всегда хуже. Тему Анжела подняла в очередной раз, готовясь к спору, но Егор неожиданно согласился. «Готовь документы. К лету распишемся и рванем на родину». Она бросилась ему на шею прямо у раскаленной плиты, и из зала тут же посоветовали убавить огонь, иначе от большой любви ужин превратится в угли. В разгар обеда на пороге возник тучный мужчина с тростью, в дорогом костюме не по погоде. Зал он осмотрел цепко и уставился на Мещерина. «Даниил Мартынович Мещерин, ваш отец». Анжела выронила половник. Горячий бульон брызнул на запястье, но жжения она не почувствовала. «Слишком долго я шел по вашему следу», — бросил незнакомец и шагнул обратно на улицу. Анжела рванулась следом, но Егор намертво перехватил ее руку. Кто это был? «Дальняя родня отца. Хватит заливать. Я в школе такими же заготовками от мамы отбивалась». Японский юрист вышел на связь за полночь. Анжела подтянула колени к подбородку и сверлила глазами трубку. Дядя 13-й год держит отцовскую долю за свою. Отец сам переоформил бумаги, чтобы отвести удар от дела. Под честное слово. Под честное слово, взрослые же люди. Брат оставался братом. Есть гарантийное письмо у юриста. Оно здесь, в стране. Прекрасно. Утром пишем заявление. Сделаем резкое движение, доказательства испарятся. Предлагаешь сидеть сложа руки. Предлагаю искать зацепки. Я 11 лет питаюсь твоими «подожди» и «скоро», бросила она в полумрак комнаты. Уже зубы сводят от этой лапши. Вторые сутки напротив их точки дежурил темный внедорожник и уходил за угол, стоило Мещерину показаться на крыльце. Спустя неделю на телефон Анжелы с неизвестного номера прилетели 3 фотографии. Галина Никифоровна у автолавки, она же на своей лавочке, и их забор с обочины. Подпись ниже прозрачно намекала, что покой ее родных зависит не от нее. Набираю дежурную часть. Местным плевать, буду поднимать шум. 3 картинки к делу не пришьешь. Ребята поменяют тактику, и в следующий раз сюрприз прилетит без предупреждения. И что, будем ждать, пока к матери в дом вломятся. Она же гостеприимная, еще и за стол усадит эту банду. Придется все переставить, тихо произнес Мещерин. От тяжести его тона Анжеле не хватило воздуха. 17 мая она пришла с ночной подработки. Мещерин наготовил еды на 3 суток, подписал каждый контейнер, разложил ее таблетки по дням и заштопал рабочую ветровку. «Ты почему на ногах?» Дырку зашивал. Ключи вечно проваливаются за подкладку. «Напомня, на какое число у нас подача?» «Мама ждет звонка». Она назвала число. Мещерин кивнул и провел пальцем по свежему шву. На рассвете, сквозь дремоту, до нее донеслось осторожное касание и быстрое «прости». Утро встретило ее дурной, режущей слух тишиной. Соседняя подушка остыла, дорожный баул исчез, полки в шкафу зияли пустотой. На столе белел исписанный лист. Мещерин просил не искать, беречь мать и жить дальше по-доброму. Дело не в угасших чувствах, и если выберется, обязательно вернется и повинится. В холодильнике ровными рядами стояли контейнеры, ветровка висела на спинке стула. Возле письма блестел серебряный ободок,
Свое кольцо Анжела так и не сняла. К обеду она обежала вокзал, автобусный парк и приемный покой, подняла на уши Ингу и грузчиков. Телефон молчал. «Наелся человек вашей романтикой без копейки в кармане», — осклабился Ланцов. «Кончай смешить людей. Он бы не бросил все вот так. А ты ему кем приходишься? Паспорт открой. Видишь там печать?» Анжела сгребла его за лацкан, но тут же брезгливо оттолкнула. 11 лет под одной крышей не давали ей права даже на розыск. Точку она тащила на себе 3 месяца. Камбала пересыхала, рагу разваливалось, а посетители жевали без упреков. И от этой тактичности тошнило сильнее, чем от открытой жалости. Главное-то скоро объявится. На родине семейные вопросы решает. К сентябрю Анжела и сама втянулась в эту легенду. Доску с названием она скрутила со стены, но выбрасывать не понесла, а убрала за шкаф. Резиновые тапки Мещерина так и стояли у порога. Вечером Галина Никифоровна чинила старые пуховые наколенники. «Выкини ты это барахло, смотреть тошно. Вещи-то при чем, Анжела? Я их сгоряча чуть в печь не отправила. Не смогла. Мам, давай без нотаций». «Да какие нотации? Бумаги он нам не оставил, факт. Зато оставил 11 лет передачек и звонков в 6 утра. Приняла ли я таблетки? Месяц притворяться легко, год сложно, но можно. А 11 лет лицемерить ни у кого здоровья не хватит». Анжела начала пахать в 2 смены, закрыла последние долги и переводила деньги в деревню. «Из тебя слова не вытянешь про твои кастрюли», — попеняла мать в трубку. Раньше каждый рецепт обсуждали, не до рецептов сейчас, зря. Пока человек способен обсуждать обед, он держится на плаву. По ночам она просыпалась от каждого звонка и всякий раз клялась себе, что если Мещерин когда-нибудь переступит порог, он ответит за каждую бессонную ночь. До Владивостока Егор добрался через 1,5 месяца. Представитель японского юриста передал ему отцовское письмо, написанное за 3 недели до аварии. Дальше пути назад нет, конфликт выйдет за рамки семьи. Осознаете, по кому ударит рикошетом? По самым близким. Ради них я и исчез. Ваш побег не дал им защиты. Он дал им неведение. Влада Сергеевна Броневская раскидала бумаги по столу и посмотрела в упор. Кто докажет, где вы были все эти годы? Нужны живые свидетели. Одна женщина и ее мать. Имена я вам не назову. Строите из себя рыцаря или просто кишка тонка встретиться с ними? Мещерин промолчал. За 3 года он дважды прилетал в Японию. Вечерами стоял в тени переулка у их точки и смотрел, как Анжела запирает дверь и тащит к бакам пакеты, все так же тщательно сортируя отходы. Однажды она резко обернулась, почувствовав спиной чужой взгляд, но увидела только силуэт, скрывшийся за поворотом. «У тебя теперь охрана, джипы и юристы», — бросила Инга. Мещерин разыскал ее только на 3-й год. Получается, каморка на 2 и общие расходы были постановкой. Я пытался быть простым рабочим, поиграл в народ и бросил. Она расхлебывает 3-й год. Летом Ковров, давно вернувшийся домой с искалеченной кистью, разбился на трассе. Вдова с детьми уехала к своим, а коробку он загодя оставил матери и наказал передать тому, кто возьмется за бывших нанимателей всерьез. Ольга Титовна, успевшая пообщаться с крепкими ребятами, засунула ее под половицу и решила забыть эту историю. К исходу 3-го года Мещерин продавил себе место в правлении. Дядя пустил по кабинетам слух, будто племянник 11 лет прятался за кордоном с сиделкой, а теперь явился делить. Человек, не способный навести порядок в собственной постели, не удержит и дела, прилюдно съязвил Олег Мартынович. Зато мои деньги не сколочены из последних копеек тех, кто поехал за куском хлеба. Весной Галина Никифоровна почти перестала видеть и передвигалась по комнатам, скользя пальцами по обоям. «Купили бы трость, мам, обойдусь. Я тут каждый гвоздь наизусть знаю». Контракт Анжела продлевать не стала и вернулась насовсем. После больницы они свернули в торговый центр по соседству за лекарствами. Галина Никифоровна опустилась на лавочку, Анжела встала в очередь в аптеку. Флакон с каплями надо погреть в руке, прежде чем капать пожилому человеку, втолковывал кому-то в 2 шагах плотный мужчина в дорогом пиджаке. Холодный раствор сосудам вредит. Он раздался в плечах, виски припорошило сединой, но привычка договаривать мысль до конца никуда не делась. «Егор Данилович, документы к завтрашнему готовы».
Коробка с тонометром со стуком рухнула на кафель. «Какого черта, Егор? Где ты пропадал?» Мещерин дернулся навстречу и замер. Сопровождающие подались вперед, но он осадил их жестом. «Все свободны. Это моя семья, семья. У нас даже общей бумажки нет. Ты испарился, а я бегала по вокзалам. Мама сутками телефон из рук не выпускала. Да хоть матом бы послал, но дал знать, что живой. Кольцо на тебе». Она не ответила, следя, как он черкает на клочке бумаги название улицы и номер дома. «Жду завтра к 8. Приезжай одна. Галине Никифоровне пока рано такие новости слушать. Она почти ослепла. Ждем очереди на операцию». Мещерин помолчал. 24-е, глухо сказал он. «Мы должны были подавать 24-го». По его щеке скатилась одна слеза. Вернувшись, Анжела выложила все матери, пока согревала в ладонях лекарства. «Слава Богу, дышит», — философски заметила Галина Никифоровна. «У живого хоть спросить можно. Мертвые молчат. Ехать к нему? Езжай. Уши грей, да лапшу стряхивай. Не верь всему подряд, женщине нужны и сердце, и голова. Истерик в чужом доме не закатывай, только злее сделаешь. Обидную фразу бросишь, потом не вырубишь». Мать поправила шаль и усмехнулась. «И раз он теперь при деньгах, пусть мне нормальную оптику достанет. А то в аптеке стекла для сварщиков, я через них телевизор вижу одним сплошным пожаром. Закрытый поселок встретил охраной и хрустящим гравием». В гостиной Мещерин вскочил так дерганно, что едва не снес стул, и вместо того, чтобы усадить гостью, опустился на одно колено и протянул знакомый футляр. Внутри лежало одно кольцо, то самое, что 3 года назад осталось на столе возле письма. «Хватит устраивать театр. Это не спектакль. Я понятия не имею, как иначе смотреть в глаза той, кому испоганил столько лет». Анжела молча повернула ладонь. Ободок за 3 года не снимался ни разу. На столе громоздились старые пластиковые контейнеры и затертый чайник из их японской точки. «Посуду ты вывез. А точку я 3 года тащила одна, и стену в переулке подновить было некому. Ювелирку ты купил, а в ЗАГС так и не отвел. Я долго держала язык за зубами. Теперь хочу знать правду. Моя фамилия в твоем паспорте превратила бы тебя в мишень. Появись ребенок, нас бы уничтожили чужими руками. Вывел из-под удара. Мы спали на одном матрасе 11 лет, нас обсуждали на каждой смене. Какую гарантию давало отсутствие штампа?» Мещерин опустил голову. «Я была уверена, что мы строим фундамент. А оказалось, я просто гостила на птичьих правах. Это была моя настоящая жизнь. До последней минуты». Мещерин говорил тихо и раздельно. «Можешь презирать, можешь развернуться и выйти, я не посмею тебя задерживать. Но не смей называть те годы фальшивкой. Да, я струсил. Да, повел себя по-скотски, лишив тебя права выбора. Но я никогда не имитировал чувства». Анжела осталась сидеть. Она отодвинула кружку и велела выкладывать все на чистоту, с того воскресенья, когда он отставил половник и спросил, что у нее с рукой. Егор говорил до 3 ночи. Отец и письмо, доля на доверие, бухгалтерия Ланцова, дежурящая машина и 3 подброшенные фотографии. Потом произнес неожиданное: «Я дважды прилетал, и оба раза стоял вечером в нашем переулке. В октябре ты выносила мусор, выронила крышку от бака, догоняла ее до самой урны и отчитывала вслух». Анжела вскочила, отбросив стул. «Я же тогда обернулась. Стояла посреди дороги, смотрела на угол дома. Ты меня видел. Оба раза. И просто ушел. Егор, там 10 шагов оставалось. Ладно не звонить. Шепнул бы через кого угодно, хоть через глухого кладовщика. Жив. Одно слово. Я понятия не имел, что сказать. Думаешь, я бешусь из-за побега?» Анжела подалась вперед. «Ты в самый тяжелый момент решил, что я сломаюсь. Я 11 лет ворочала чужих стариков и тянула долг, который они же мне накручивали, а ты вынес вердикт, что я не справлюсь с правдой. Повод у тебя имелся. Но право вычеркнуть меня из моей же жизни я тебе не давала». Он так и оставался на коленях, и это обезоруживало. Она ушла без прощания. Ночью пришло сообщение. Мещерин просил поехать с ней к матери. «Веришь ему?» — уточнила Галина Никифоровна, выслушав рассказ до конца. «Верю в его мотивы. Только легче не становится. Тогда пусть повторит это мне. В нашем доме, глядя на отцовский портрет». Мать поправила платок. «Но на мою поддержку не надейся.
Старухи быстро ведутся на чужую печаль, только толку от этого мало. Полдня по трассе, потом 40 километров грунтовки. Мещерин оделся в простую рубашку, охрану отпустил и за весь путь ни разу не решился коснуться руки Анжелы. «Машина не наша», — отметила Галина Никифоровна с крыльца, не оборачиваясь. У местных дверцы с другим звуком закрываются. Мещерин остановился посреди двора. «Здравствуйте, Галина Никифоровна». Та с трудом поднялась, опираясь на перила. 11 лет я тебя по дыханию в трубке узнавала. И сейчас признала, еще до приветствия. Она прокашлялась. Сынком пока не называйся. Стой, где стоишь, и оправдывайся. Мещерин опустился в траву и выложил все. Фотографии у автолавки, снятый с обочины забор и страх, что война выкосит всех вокруг. 3 года, отчеканила Галина Никифоровна. Невесточке. Дочь вокзалы прочесывала, а соседям врала, что хозяин к родне подался. Я тебя дважды на тот свет проводила. Живого мужика. Свечку в церкви брала, старая дура. Она ударила ладонью по дереву. Знаешь что, я не за секреты твои обижаюсь, дело житейское. Я в бешенстве, что ты присвоил себе право отмерять нам страдания. Ты хоть понимаешь, каково это, 3 года высматривать живого человека в окно? Я кругом виноват. Спасибо, что не юлишь. Она скрылась в доме и вынесла на коленники, покрытые крупной штопкой. 3-ю зиму не снимала. Галина Никифоровна положила их на крыльцо. Как же ты, сынок, свою любовь 3 года на морозе держал? Мещерин прижал старую шерсть к груди. Мать постояла неподвижно, потом опустила ладонь ему на спину и похлопала. Поднимайся, земля холодная. Я за виноватого не вступаюсь. Но человек, нашедший силы вернуться и повиниться, стоит больше того, кто вечно ищет крайних. Иди в горницу и скажи то же самое отцу, он у меня на стене. А после к рукомойнику суп стынет. Анжела отвернулась к грядкам. 3 года она мысленно выставляла ему счет за каждую бессонную ночь, а теперь, глядя на эту руку у него на спине, скомкала свой список. Некоторые долги бессмысленно делить поровну. Спустя пару дней мимо забора дважды прополз джип, и приезжие спрашивали у соседа, не продается ли дом Лисицыных. Водитель заглянул Анжеле за плечо и нажал на газ. Ночью телефон Мещерина мигнул входящим. Он не стал прятать экран и развернул его к Анжеле. Фотография забора и намек, что ради здоровья матери пора идти на уступки. Раньше ты бы отправил меня спать, не объясняя причин. Было дело. Больше в одиночку ничего не решаю. Утром у дома затормозил минивэн. Галина Никифоровна долго мялась у калитки, ощупывая задвижку. Всю жизнь тут хозяйничала. А теперь сбегаю, будто натворила чего. Вы едете лечиться, а не прятаться. Вернетесь сюда к своей калитке и не таясь. Ты мне сказки для успокоения не рассказывай. Понимаю, такое за один день не делается. Тот же дом над бухтой встретил их шлагбаумом и замком с кодом. Галина Никифоровна не решилась сесть в чужое кресло просто так и подстелила платок, а ночью долго ворочалась и окликнула дочь. Замок на воротах крепкий. Сменщик другой пришел, по шагам слышу. В гардеробной Анжелу дожидался строгий костюм. Завтра поедешь со мной. И какая от меня польза? В палате я знаю, с какой стороны подойти к лежачему, чтобы не сделать ему больно. А рядом с тобой не знаю, куда встать, чтобы не сделать больно тебе. Работы стыдишься. Работы ни капли. Просто представляю их лица. Пусть смотрят как следует. Перед переговорами Броневская разложила по столу распечатки. Облупленная кухня в переулке, тесная каморка, справка, что он не состоял в браке, и подписи про наследника, 11 лет прожившего с уборщицей из пансионата. Партнерам эти листки уже показали. Мещерин порвал бумагу пополам. Стыдно должно быть тому, кто роется в чужом белье ради своей выгоды. Олег Мартынович вошел, опираясь на трость, и невозмутимо оглядел Анжелу. В какой сфере трудитесь? Сиделка при стариках. Занятно. Он развернулся к присутствующим. Женщина без статуса и без образования, явно не консультант и не адвокат. Это давняя сожительница моего племянника. Человека, который 11 лет отсиживался за кордоном, а теперь прибежал требовать долю. Раньше Анжела устроила бы такой скандал, что стекла бы задрожали, но материнское наставление про крик в чужом доме вовремя остудило пыл. «Богатств не нажила», — согласилась она. «И печати в паспорте нет, ваша правда. Зато я не взяла ни одного чужого рубля
и ни разу не подписала того, чего не понимала. Не знаю размера ваших счетов. Но, надеюсь, вам спокойно спится, когда вспоминаете, из каких домов эти деньги вынуты. Хироси Исикава, старший из партнеров, выслушал шепот переводчика и едва заметно кивнул. «Посторонняя особа смеет лезть в семейное дело», — усмехнулся дядя. Егор шагнул вперед и переплел их пальцы у всех на виду, не прячась под столом. «Она мне роднее всех». Анжела не отвернулась, когда у меня не было ни денег, ни имени, и взять с меня было нечего. Честнее человека я не встречал. Если пытаетесь унизить меня ее трудом, вы оскорбляете мой выбор. Горячность обходится дорого, бросил Олег Мартынович, берясь за ручку двери. Расплатится тот, кто превратил отцовское дело в кормушку на чужой беде. В холле они наткнулись на Ланцова. Тот обзавелся животом и носил на шнурке пропуск снабженца, а неподалеку маячил все тот же Дудкин. К дяде они не подошли, только обменялись с ним взглядами. «Дай сигнал охране», — шепнула Анжела. У него взгляд человека, который уже знает, что сейчас будет. Из лифта вышел курьер в кепке и маске, толкая тележку с коробками. Секретарю груз он не передал, а правую руку неестественно прижимал к боку. «Руки покажи». Тележка с грохотом опрокинулась, и курьер метнулся к Мещерину. «Назад!» — рявкнул Егор, но она уже была между ними. Анжела успела перехватить занесенную руку, получила локтем под ребра, и тут блеснуло лезвие. Она отшвырнула Егора в сторону и приняла скользящий удар на правое предплечье, на ту самую руку, что 1,5 года восстанавливалась после злополучной каталки. Охранники распластали курьера по полу. Вооруженный человек с чужим пропуском шел к конкретному лицу, отрезала Броневская. Записи с камер изъять немедленно. Медики довели Анжелу до машины, а она не отпускала рукав Мещерина. «Останься здесь и бумаги из рук не выпускай». Врачи наложили 9 швов. Галина Никифоровна вслепую нащупала тугую повязку и отдернула пальцы. «Мамуль, ну прекрати сырость разводить. Я на поминках по твоему отцу ни слезинки не проронила». Она смахнула влагу. «На кой мне сдались эти миллионы? Мне надо, чтобы дочь возвращалась целой». Мать повернулась к двери. «Эй, зятёк, за поножовщину не извиняйся, вина на том, кто держал. Ты на другой вопрос ответь. Остались еще скелеты в шкафу. Слово даю, что оставь клятвы себе. 3 года назад я уже наслушалась. Хорошо. Какими бы ни были риски, в одиночку больше не действую. Бери стул. От твоего стояния над койкой медицине легче не станет». Исполнителя взяли, а камеры зафиксировали, как Ланцов передает ему пропуск. Сам он успел скрыться до сирен. «В городе оставаться рискованно», — предупредил Луконин. «Сбегу, они опять почувствуют безнаказанность». «Грамотное отступление — не признак слабости», — вмешалась мать. «Порой надо освободить площадку, чтобы знающие люди сделали свое дело». Вторая разлука оказалась терпимее, с точным адресом, планом и созвоном в 9 вечера. Днем Анжела разминала пальцы резиновым мечом, вечером зажигался экран. Поужинал, разумеется. Контейнер открой. Внутри лежала нетронутая порция. Жуй перед камерой. И тарелку вылежи, нечего ковыряться, добавила из-за плеча дочери Галина Никифоровна. Первой вышла на связь Инга, к тому времени вернувшаяся домой, и привезла конверт с табелями и показаниями 4. «Свое имя указать готовы?» — уточнила Броневская. Боязно. «Но если все промолчим, они решат, что мы не мы». Через пару дней она привезла Ольгу Титовну. Та же мала фотокарточку сына и картонную коробку из-под половиц. Наведывались мордовороты, якобы соцзащита. Гостья выгрузила находку на стол. Артемка загодя наказывал: если найдутся смельчаки, отдать в руки. Тут его листы, переписанные из той книги, и расписки за продление. Мещерин долго молчал, потом сказал, что у отца тогда тоже была ровная дорога. Тем же вечером Ватанабе переслал заверенные копии отцовского письма и выписки, сверенные с той самой конторской книгой. Договор подписали через неделю. Исикава сказал перед этим, что дело стоит спасать, только когда управляющий помнит про живых людей за цифрами. Заказы сохранили, распродажа сорвалась, а материалы легли на стол следователю. Спустя неделю выяснилось, что Ланцов с Дудкиным ждут, когда Анжела приедет в город одна, без угроз, просто увезти и держать, пока Мещерин не отпишет остаток доли. У нее швы еще не сняли. Галина Никифоровна стукнула по столу. «Второй раз рисковать тобой я не намерен», — отрезал Мещерин,
по громкой связи. 3 года назад ты решил за меня без спроса. Теперь опять посадишь в клетку ради моего блага. Динамик долго транслировал тишину. Ладно. План открытый, я вожу тебя в каждый шаг. Раз рискуешь ты, то и решаешь сама. Одно условие. При первом сигнале уходишь, ничего никому не доказывая. Отступают ради близких, а не из трусости. Веско вставила мать. Место Анжела назначила сама. Бывшая столовая на окраине, которую Егор снял еще в начале войны с дядей. Доску она привезла из Японии в чемодане и в тот день взяла с собой, чтобы приладить над кассой. Анжела вертела ее в руках, когда нарисовался Дудкин, запер замок, а следом вальяжно валился Ланцов. Набираешь любовничку, прыгаешь к нам на заднее сиденье, он отдает активы, и живите долго и счастливо вместе со слепой мамашей. Не поняла условия. Озвучьте еще раз. Тот с наслаждением проговорил угрозу дважды и приправил старой заготовкой. Штампа в паспорте нет, юридически ты никто. Пропадешь, никто и не почешется. Пластинку заела за столько лет. Анжела ткнула пальцем в темный угол под потолком. Егор эту камеру от мелких воришек повесил в первый же месяц, как снял помещение. Снимать не стали. Диск в подсобке пишет со звуком. Оперативники, с вечера сидевшие в подсобке, вынесли двери. Ланцов ломанулся через задний ход и живописно распластался в пыли у пустых ящиков. Олегу Мартыновичу предъявили целый букет. Угрозы, организация нападения, приготовление к похищению и поборы с приезжих. Поддельников таскали на допросы, а отцовскую долю он отписал наследнику сам, когда выбирать пришлось между бумагами и статьей. Через 2 недели Галине Никифоровне прооперировали правый глаз. Когда медсестра сняла повязку, у окна палаты стоял Мещерин. Мать долго наводила на него вернувшееся зрение. В чем только душа держится, сынок. По басу в трубке казался куда солиднее. Да я же, надо было тебя супами откармливать, а не разговоры разговаривать. Она потянула к нему ладонь и прошлась по щеке с той же бережностью, с какой гладила старую шерсть долгими зимами. В ЗАГС приехали без машин и гуляний. Луконин, Инга, Ольга Титовна, Броневская, Галина Никифоровна в нарядной шале и ватанабе, улыбающейся с экрана. «Не передумал?» — подмигнула Анжела перед росписью. «Мое заявление 11 лет пылится. Поздно давать заднюю. Ставьте уже закорючки», — ворчала мать, промокая глаза. «Я почтальона с пенсией быстрее дожидаюсь. Галина Никифоровна, берите меня в зятья официально. Я тебя в семью вписала еще в тот год, когда теплые вещи на почте получила. А печать ставим, чтоб ты больше никуда не делся». Текучку Мещерин отдал наемным директорам, оставив себе одно — правовую помощь тем, кто уезжает работать за границу. Там каждый абзац договора зачитывают вслух до конца и не торопят человека с ручкой. К следующему лету на окраине у промзоны заработала столовая. Жареная камбала, перловка с грибами, овощное рагу и кисель, полный обед за копейки. Галина Никифоровна обосновалась в углу зала, перебирает овощи и допрашивает посетителей, женаты ли они и чего тянут. «Мам, ну прекращай, а мне любопытно. Я с новым хрусталиком мир заново узнаю, а второй глаз к осени обещают. Стены украшают снимки заснеженного городка Подсапора, а над кассой висит та самая потертая доска. В разгар лета зарядил ливень. Анжела шла с работы без зонта и думала о простом. Дом — это не кирпичи и не море за окном, а место, которое зовет тебя вернуться. И решает не печать в паспорте, а то, есть ли рядом человек, готовый отвечать за тебя, не решая при этом за тебя. Мещерин стоял на крыльце с сухим полотенцем наготове. «Давай под кран, обед горячий».